Она супруга лидера нации. Она была первой леди, первой среди первых. Это великое счастье, а может больше долг и ответственность? Или и то, и другое? Говорят, что за каждым великим мужчиной стоит сильная женщина. Здравствуйте, в эфире Насып Шкваква. У нас в гостях Светлана Иродионовна Джергения, историк, научный и общественный деятель, супруга первого президента Абхазии Владислава Арзенба. Светлана Родионовна, мы рады вас видеть в нашей студии. Спасибо, мне тоже приятно быть рядом с вами. Большинство в Абхазии ассоциируют вас с Владиславом Григорьевичем. Люди мало знают лично про вас. Мы хотим попытаться изменить такое положение дел, ну и, конечно же, поговорить о Владиславе. Вы историк, жена, мать, бабушка. В каком из этих качеств вам удалось в наибольшей степени себя реализовать? Вопрос непростой. Поначалу я думала, что я в науке что-нибудь такое открою, сделаю. Ну, не очень получилось, но это не важно. А так, думаю, скорее всего, я хорошая бабушка. Быть супругой Владислава Арзенба, такого яркого человека, героя нации, это большая ответственность. Это и обязывает, не так ли? Таким стал не сразу. Поначалу он был просто научный сотрудник, который увлечен был наукой. Поэтому в этом смысле каких-то особенных трудностей я не испытывала. Но потом, когда это случилось, приходилось уже, как говорится, подстраиваться под это. Но времена были такие, что, честно говоря, себя саму рекламировать или там еще как-то себя выставлять, это было бы смешно, да и незачем было это делать. Муж и жена, проблемы бывают такие, бывают эдакие, бывают проблемы. Но это нам не мешало. Мы каждый занимались своим делом и получали удовольствие от положительных результатов. Я не говорю о том периоде, когда это все политически все изменилось. Там было намного сложнее. Моего там персонального присутствия в этом не было никакой необходимости. Я, разумеется, переживала за все, что происходило. Трудно себе представить человека, который сидел спокойненько за рабочим столом, писал, думал, наука, и все, и вдруг на тебя сваливается такая обязанность отвечать за весь народ. Согласитесь, что это непросто. Это колоссальная нагрузка и колоссальная ответственность. Об этом мы поговорим позже. А сейчас я бы хотела, чтобы вы рассказали о том, как вы познакомились с Владиславом Григорьевичем. Это очень интересно. По-абхазски, как говорят. Просто меня ему показали. Вот Смотрины это были. Да. Правда, я этого не знала. Расскажите об этом, пожалуйста. Я после окончания института стала работать в школе преподавателем истории. Честно говоря, я не ожидала такого. Кому это интересно, эта история, и все. Я была в таком отчаянии. Господи, я им что-то рассказываю, а на следующий урок приходишь, они как будто вообще ничего не видели, ничего не слышали. Я была в таком отчаянии, я готова была, я не знаю, что и как. Вот так случилось. Пришла я в очередной раз домой, и мне говорят, успокаивают меня, пойдем посмотрим фильм, такой хороший в колоннаде, в Гаграх, такой-то фильм, там, я не знаю, что. Я говорю, да, какой там фильм, я вообще вся в нокауте, что называется. Пошла. А потом выяснилось, что в зале сидел и товарищ. Владислав. Да. А дальше он подошел к вам? Нет, а потом... Через пару дней я выхожу из класса, кончился урок, смотрю, идет навстречу мне молодой человек. И такой вот вальяжная походка, как обычно у нас молодые люди ходят. Я, честно говоря, не ожидала. Завязался какой-то разговор. И все. Потом где-то там пригласили посидеть за столом. А какое он на вас произвел впечатление? Вот первое впечатление. В нем наверняка уже, конечно, были лидерские качества, харизма. Нет, я не могу сказать. Он был такой просто парень, улыбчивый. Не знаю, мне сейчас трудно это говорить. Что-то такое, не знаю, какие-то... Я не хочу об этом.
Мы вас смутили. Я видела вашу свадебную фотографию. Вы были такие молодые, такая счастливая пара. Светлана Родионовна, и все-таки, а как он сделал вам предложение, и вы сразу согласились? Или же он все-таки долго добивался вашей взаимности? Нет, вот в этом смысле, конечно, быстро. Быстро это случилось. Я неоднократно возвращалась к этому времени, думаю, может быть, я поторопилась, может быть, надо было... Но у меня было такое состояние, вот, неудовлетворенность школой, думаю, ну, может быть, это там изменится что-то, будет все по-другому. Ну, а потом он производил впечатление такого добродушного, находил какие-то нужные слова. Ну, и случилось то, что случилось. Ну, он бы нашел нужные слова. Да, ну, все это было неожиданно. Я вообще, честно говоря, против таких вот быстрых браков, потому что ты хотя бы чуть-чуть должен знать человека. Ну, а здесь вот какая-то магия, я не знаю, что повлияло, но это случилось. Магия. Магия, скорее всего. Ну, может быть, судьба. Вы в судьбу верите? Иногда верю. Ну, может быть, это был как раз тот самый случай. Мои родители были в шоке, потому что они не ожидали такого блица. И все говорили там, да ты же его не знаешь, он там, да. Чем он занимается? Ну, по тем временам наукой занимается. Ну, как-то несерьезно. Да. Ну, я думаю, он очень скоро их обаял. Да. Кстати, у него был такой характер, он если смеялся, то смеялся. Понимаете, не было такого вот. Он был такой в этом смысле открытый. Шутить, пошутить, пожалуйста. Там, с кем-то поиграться, пожалуйста. Не было в этом каких-то исключений. Ну, вот таким своим, наверное, добрым. Ну и коммуникабельный. Да. И в этом смысле он подкупал людей, это правда. Ну и потом стала любимым зятем, я думаю. Не без этого. Я вспоминаю, когда он приезжал летом, ну, как правило, период сбора винограда, потому что это важный очень период. И вот он дома моему папе помогал виноград собирать, а у нас часть лозы была на крыше дома. И вот он туда забирался и собирал вместе с папой. А потом, когда ему хотелось покурить, он спускался, чтобы папа не видел, туда куда-то уходил. Раз, два, три. А потом мой папа говорит, я просто... Интересные такие вещи. Это его абхазское воспитание. Да. И папа после этого тоже мне это часто рассказывал. Значит, сначала обрезается наверху, потом дается 2 побега, выпускается, потом обрезается 2 побега там, потом начинается формирование вот туда и сюда. Вот они должны, вот она как типа полубеседки. То есть это виноград, в принципе? Это ежевика. Только ежевика, которая не имеет колючек. Она без колючек. Обычно ежевика наша местная, она имеет колючек. Очень, правда, она, в принципе, очень крупная бывает. Очень крупная бывает. Это садовый вариант, наверное. Да, садовый вариант, да. Вот он 2 корня мне подарил весной. Вот я посадил. Сейчас, видите, отпустил. Теперь я могу обрезать молодые побеги, посадить за землю. К следующему году у меня будет уже здесь с десяток примерно уже будет корней. Можно так ряд посадить. И банки с ежевичным компотом. Ну, конечно, дома своя ежевика. Правда, я что заметил, наша местная ежевика, вот дикая, она по вкусу намного все же. Та это крупнее, а та намного по вкусу лучше, чем эта. Говорят, противоположности притягиваются. В вашем случае это так? Противоположности. Да. Или у вас больше общего? Ну, как сказать? Ну, мы оба абхазы. И в этом смысле какие-то понятия, что вот так, или сяк. В этом смысле нет, никаких не было. А так, с опытом приобретаешь какие-то знания по жизни. Так нужно. Не всегда ты можешь быть прав, но когда-то все-таки своей логикой доходишь до...
до того, как я вышла замуж, после окончания института, Георгий Алексеевич Дзидзария пригласил меня, он узнал, что я закончила исторический факультет, причем у меня был такой уклон историко-английский. У нас в полном объеме был английский история. Он узнал и сказал, что вот знание языка помогло бы там, работать с материалами, которые на английском языке, вот такую тему, как махаджирство и все остальное. И вот он меня как-то вот подтолкнул, ну а муж поддержал эту идею, и вот я поступила в Институт востоковедения в аспирантуру, сдала экзамены, там все, приняли меня. Ну а через год у меня родился ребеночек, пришлось брать академический отпуск. Ну вот так вот все и началось. Насколько я знаю, после аспирантуры, ну, может быть, через какое-то время вы лет 10 работали научным сотрудником в одном из московских институтов. Да. Я аспирантуру закончила, но защититься не успела. Ну, тут такое совпадение было, и ребенок, и ну, все вместе. А потом тема была для меня, честно говоря, откровением, потому что в школе эта проблема никак не была озвучена. И поэтому, когда я столкнулась с этим материалом, я поняла, что скоростным способом эту проблему решить нельзя. А вот ради просто того, чтобы что-то написать, я этого не хотела. А материала было очень много, приходилось очень много работать. Проблемы махаджирства на основе неизведанных или неизвестных доселе документов. Очень сложно. Да, у меня богатейший был материал, у меня было 3 публикации, ну, как положено в аспирантуре, но вот закончить мне не удалось, не получилось. Потом я поступила в институт, тоже академический, и там проработала до 98-го года. Научную деятельность вы через какое-то время уже... Я время от времени возвращалась к своей теме. Я в любом случае, даже в новом институте, где я начала работать, все равно была работа, связана с библиотекой. Мы занимались информационной политикой в то время в Советском Союзе. У нас институт изучал проблемы стран социалистического лагеря. И мы информировали заинтересованные органы в информации, исходившей из стран Запада по поводу этих стран. И вот этой информационной политикой мы занимались. У меня была Болгария, Югославия и Румыния. 3 страны. Я готовила материалы, справки относительно того, что пишут об этих странах на Западе. Нелегкая работа. Нет, конечно. Тоже надо было сидеть, читать западные газеты. А они были все в спецхранении, туда только доступ был ограничен. Супруг вас поддерживал? Ну, он был очень занят, я понимаю. Да, о чем может быть разговор? О чем мы оба были заняты, ну, скажем так, наукой. И поэтому понимали друг друга, что для этого нужно время, и иногда приходится чем-то жертвовать. Ну а что делать? Приходится. В институте, во всех академических институтах, это общая такая система, 2 присутственных дня, когда ты дежуришь и когда весь коллектив приходит и вы вместе. А все остальные дни – это твоя работа над своей проблемой. Поэтому мы большую часть времени проводили в библиотеках. А мой муж тоже 2 дня в институте, а все остальные он работал дома, писал, занимался. Так что практически так у нас и получалось. Это не значит, что мы никуда не ходили, ничего там. Ходили в театры. Время находили? Находили. Хотела бы вспомнить, что в Москве, когда мы в квартиру... Поначалу у него была однокомнатная, он получил ее, начав работать в Институте востоковедения. В то время поощряли, и ему была предоставлена однокомнатная квартира. Ну, сами понимаете, семья и так далее. Ну, в кооператив вступили, значит, и какое-то время выплачивали. Он стал работать председателем кооператива. Ну, это за все хозяйственные вопросы, все это должен был он решать. Просто настолько вот... Он соответствовал этой должности. Утром вставал, и первое, что он делал, выглядывал в окно и смотрел, приехала ли мусорная машина, чтобы подметать. И если таковой не было, он звонил, и там все, что думал, говорил. И что бы там ни происходило, вокруг нашего дома, когда мы поселились, там была пустота, ничего, ни деревьев.
всех собрал он. Мой брат тогда работал в московском он и одном там лесхозе. Да. Он попросил его привезти посадочный материал, и все вокруг дома усадили в деревьях, кустарники, даже детские площадочки. Там, это параллельно с научной деятельностью. Абсолютно. Да. Как-то он умудрялся совмещать вот эти вот вещи. Я почему это говорю, ну, потом закончилось, когда он уехал уже, там, депутат, а потом вообще уехал. Вот я возвращаюсь в Москву, да, прохожу вдоль дома, и кто-то там сидит у подъезда, как правило, у них это принято, и они меня: ой, здравствуйте, как вы там? Мы помним, мы помним. Вы знаете, так приятно. Конечно. Ну вот, казалось бы, да, удивительно просто. То есть он хороший организатор, где бы он ни появлялся, Да, чем бы он ни занимался. Чем бы ни занимался, то он этим занимается от и до. Выкладывается. Не ради там какой-то бумажки или что, это было исключено. И поэтому, честно говоря, его и ценили. Я не могу сказать, что мы какой-то такой образ жизни вели, там, развлекайся, гуляй и так далее. Такого не было. Не богемный. Да, да. В отпуск, как правило, ехали домой, а куда можно было больше поехать. И я ехала обязательно в августе, потому что в сентябре начинался учебный год, и надо было с дочкой быть в Москве. А он, как правило, уезжал домой только когда вот виноград надо было собирать. Домой в Ишеру? В Ишеру, да, конечно. Чем он там занимался? Вино делал и водку. Помогал по огороду. Да. Он это, кстати, очень любил. И у него неплохо получалось. Его отец был уникальный в этом смысле человек. Он учитель, но ветеран войны. С таким вдохновением он рассказывал о войне. Ну вот, казалось бы, ну что вспоминать о войне? Это страх и все. А он гордился, что он был в нужное время в нужном месте. Да. И такие удивительные вещи рассказывал. Он был ранен где-то под Харьковом, отстал от своих и, понимаете, да, пытался где-то спрятаться, залез в сток, там сидел. Потом, когда жители это услышали, нашли его, вытащили, какое-то время он у них побыл, а потом они его на телеге вывезли его и спасли в буквальном смысле этого слова. У него была ранена нога, и все, он был инвалидом стал после этого. Так вот, спустя годы после этого он нашел этих людей, пригласил их, они приезжали, и он с ними носился, как вот, не знаю, как со своими собственными родственниками, с такой любовью, с таким вниманием, благодарил их за то, что вот они спасли ему жизнь. Да. Да. И он ужасно этим гордился, рассказывал много интересных моментов из военной жизни. Еще он играл на пианино и пел. Ну, вообще, абсолютно... Отец Владислава. Да. Как интересно. И самоучка он, понимаете? Но это у него очень хорошо получалось. Ну, талантливый был человек. Оптимист он был такой. В школе преподавал историю. Тоже историю. Да, приходит из школы, первое дело там, значит, снял пиджак, вот как был, пошел коров доить. Это вот так, представляете, человек сидит в галстуке и доит корову. Все у него получалось как-то. А как у вас с ним складывались нормальные отношения? Я понимаю, разговаривать было нельзя. Был такой случай. Ну, я приезжала один раз в год. Ну, пару недель была в Шерах, пару недель в Гагре у мамы. Вот, и однажды... разговаривать было нельзя. Нельзя, да. И вот он какой-то день был, я одна, и он подходит ко мне и спрашивает про свою жену Абрид, «Дахцазбдерозер». А я знаю, но я же не могу ему сказать. Он ушел, второй раз пришел, опять спрашивает. Ну что мне интересная остается? Ситуация. И в третий, ну я уже просто не выдержала, взяла листок бумаги, написала и ему показала. Это было, не знаю, так получилось. А как он отреагировал? Абсолютно, как будто так и нужно. Ну это не напрягало вас? Нет, ну что делать? Надо, так надо. Да. А потом уже спустя годы мы уже стали разговаривать. Он к этим вещам относился так спокойненько. Он вообще удивительный был человек. Возможно, Владислав по характеру в отца пошел?
Вот вы рассказываете, я думаю, может быть, он... Он весельчак был, Слава такой же был. Он, если смеялся, то, что называется, если ругался, то ругался. Эмоциональный был, но всегда знал, где нужно остановиться. Да, ну и с матерью у него были очень трогательные отношения. Да, тут мама это было божество, тут никаких вопросов не возникает. Ну и потом, почему бы и нет, мама есть мама. Я как мать, очень переживаю. Я и мать, и бабушка очень переживаю за всех детей. Я когда телевизор смотрю без слез, я никогда их не оставляю, я всегда плачу. Но надеюсь, что победа за нами. Не надеюсь, а точно победа за нами. И мы будем все вместе праздновать. Вы сами из традиционной абхазской семьи, Светлана Родионовна, Да. Расскажите о своих родителях. Кто они были, чем занимались и что они вам прививали, отец и мать? Такая удивительная у меня тоже была семья, отец. Он был настолько... Вот я не припомню ни разу, ни одного случая, чтобы он повышенным голосом разговаривал с нами. Достаточно было его взгляда, понимаете? Там, например, фильм, и написано детям до 16, да? Вот он так прочитал, и вот к нам поворачивается и говорит: все, это значит, вы свободны. И никаких возражений, чтобы говорить что-то. Нет, это было все нормально. Прислушивались беспрекословно. Абсолютно, да. абсолютно. Вместе с этим я вот за все время, пока мои родители были живы, я ни разу не слышала, чтобы они между собой повышенным тоном разговаривали. И этого не было. В школу: мам, там вечер, можно я пойду? Ну, школьный. А папа что сказал? Папа, можно я пойду? А мама что сказала? А потом они приходят, и так мой отец показывает, чтобы вот в это время была дома. Уже дома, да. Кто-нибудь станет спорить? Нет, не станет. Когда говорят о воспитании, не обязательно воспитывать словами. Например, когда, как потом выяснилось, прививалось вот это знание, что когда кто-то входит, нужно встать. Мой отец сказал: даже корова встает, когда к ней подходит человек. И все. Больше никаких других слов не было. И уже понятно было. И я эти вещи помню до сих пор. Мама моя это там, ну, в общем, целые лекции. Но они не были такие назидательные, что ли. Это все было как-то вот... Ну, ненавязчиво. Ненавязчиво, да, но очень поучительные. В этом смысле я благодарна своим родителям за то, что они меня вот так вооружили, вот в этом смысле. Даже когда я в России работала, я сижу, кто-то подходит ко мне, я инстинктивно встаю, кто бы ни подошел. Они мне говорят: ну зачем же? Я говорю: извините, я так воспитана. Или еще там двое мужчин стоят, разговаривают в проеме, да, а мне нужно пройти. Я отодвигаю, говорю, они: у нас так не принято, говорю. И, ну вот, это, ну кто это будет проверять, да? Ну вот это уже до автоматизма. Это заложено, да, да, уже абсолютно, заложено. абсолютно. А как вы считаете, Светлана Родионовна, вот в современных семьях абхазских такие же традиции? Кажется, произошла какая-то некая трансформация ценностей, и не всегда в лучшую сторону. Да, что поменялось и почему? Я не могу на себя взять такую смелость и говорить о всех, но в каком-то смысле сейчас вот эти вот принятые вещи, да, цасцем и пхащероб, немножко сейчас они нивелировались так, что ли. Но я не могу говорить за всех. И, да, конечно, конечно. Поскольку для этого надо быть свидетелем чего-либо. Но в целом, так, мне кажется, что молодые люди понимают какие-то вещи. Но все зависит от того, если в доме твоем эта наука уважения существует, то, значит, ты тоже будешь ее воспринимать и пользоваться ею в жизни. Можно говорить сколько угодно о том, что вот это нельзя, это вот так, но ты должен на своем примере показывать своим детям, как на себя надо вести. Вот себя нужно тоже самого контролировать. Ну, иногда бывает, что родители или взрослые позволяют себе то, что не хотят увидеть
в своих детях. А это не должно быть так. Должно это зависит уже от воспитания самих родителей. Да, не без этого. Ну, потом ведь нельзя исключать внешнюю среду, влияние, которое вокруг нас. Это неизбежность. Жизнь меняется, какие-то ценности утрачиваются, что-то. Но в основе обязательно должны быть какая-то вот... Говорят, какой этот код, абхазский код воспитания? Я говорю, две вещи. Цасцем и пхащероп. Два вот этих вот элемента должны присутствовать. Определенный все-таки... Вот правильно я слышала эту фразу, что свобода не бывает абсолютной. Да, конечно. Абсолютная свобода — это все-таки вседозволенность. Вседозволенность, да. Вот поэтому надо этому следовать, понимать. Если ты уважаешь свою свободу, ты должен уважать свободу и остальных людей. И все-таки, наверное, превалирует в системе ценностей, так скажем, монетократия, жажда наживы, что ли. Духовность немножко вот отошла на второй план. Да, к сожалению. Это не только проблема нашего общества. Это вообще, да, это деньги и все, что с этим связано. Это, конечно, кабала еще та. С этим очень трудно бороться. Очень трудно. Вот при этом как сохранить наше самосознание национальное, как сохранить вот аутентичность, менталитет, что нам для этого нужно сделать? Ну, так случилось, у него есть деньги и возможности, он не должен демонстрировать это назойливо или еще унизительно по отношению к кому-то. Ну, есть у тебя возможность, но не надо, в конце концов, измываться над теми, кто, к сожалению, этим не обладает. И унижать тех, у кого этих возможностей нет. Я, честно говоря, даже не знаю, как от этой болезни избавляться. К сожалению, так уж жизнь сложилась, все чего-то стоит. Печально, но факт. Если у тебя есть деньги, то будь добр, помоги тому, у кого этих денег нет. Или организуй ему там работу, или еще что-нибудь в этом духе. Я, наверное, идеализирую. Это от широты души зависит людей. Но нам ведь известны миллиардеры, которые вкладывают деньги в какую-то там программу, помощь и так далее. Ну, почему бы и нет? Вот ты живешь в своем селе, ну, вдруг у тебя появились там денежки. Ну, посмотри, что в селе, там в школе нужно. Пожалуйста, сделай подарок. Или еще чего-нибудь, устрой кому-нибудь. Кто-то нуждается в медицинской помощи, а у него там проблемы с деньгами. Помоги ему. Тебя запомнят и будут уважать. Ну, мир не без добрых людей, слава богу, но не все на такой жест способны, к сожалению. Да. Ну, вот, к сожалению, так. Но вообще человек, он такой, если бы он был бы идеальным, то не было бы проблем, поскольку человек не идеален по природе своей, то так вот случается. Вы какое-то время занимались политической деятельностью, кандидат в депутаты, в вице-президенты, потом ушли с политики. Да, я, честно говоря, даже не успела в нее, что называется, вовлечься. Ну, в какой-то момент мне показалось, что я могла бы там быть депутатом, в конце концов, какой-то опыт работы с материалами, ну, думать я умею, слава богу. Думала, ну не получилось, меня не избрали. Ну да бог с ним. Я сейчас возвращаюсь к этому времени и думаю, наверное, я это переоценила, ну, может быть, не свои возможности, а настроение избирателей. Так. Ну, будем так говорить. Ну да бог с ним, я об этом не вспоминаю. Сейчас я понимаю, что власть – это невероятно сложная машина. И мои попытки как-то там оказаться, я, видимо, не совсем до конца понимала. Хотя я знаю по тому, какие слишком трудности... вы к себе требовательны? Ну, знаете, ну, у меня такая идеология, наверное. Если уж идешь, то, понятное дело, ты должен защищать интересы не свои личные, а народа, который тебя избрал, или как там угодно. Но это очень непросто. На опыте своего мужа я могу сказать, что это невероятно сложно. Особенно, когда ты окружен
людьми, которые так и пытаются тебя, вот, что называется, ужасно. Они все время давали понять, что ты никто и зовут тебя никак. Это вот до того, как нас признали. Потому что официально мы считались частью Грузии, и поэтому к нам такое было отношение через Грузию. Там это, попытки там всякие были, но все это ужасно непросто. Вести переговоры, особенно с представителями международных этих организаций, которые об Абхазии вообще не слышали, как вот помните Газманов, который здесь пел, сказал Аджария. Да, вот примерно так же. Они где-то что-то как-то слышали, ну подумаешь, какой-то там кусочек земли, взбрыкнули, видите ли, им там не имется, свободу им нужно. Но по мере продвижения контактов с международными, они проникались пониманием этой проблемы, потому что до их сознания, до их уха доходила логически построенная история взаимоотношений. И они уже со временем уже несколько по-другому оценивали наши там возможности быть независимыми или что-то в этом духе. Но понятно, что наша судьба зависела от международных. Но и от лидера тоже. Не от без этого. Того, какой он. Все это время пытались они сломить его и заставить его вернуться в Грузию, а там вам будут подарки сыпаться на голову и все остальное. Но он преодолел все эти козни, скажем так, и был упрям в этом вопросе. Упрям, да, и очень сильный внутренний стержень был. Да. Очень. А каких это стоит нервов, тут передать невозможно. Вы общественной деятельностью занимаетесь сегодня. В чем она заключается? Нет, я не могу сказать, что я занимаюсь общественной... Ну, руководите фондом имени Аценбах. Фондом первого президента. Да, и какая в нем работа ведется? Задача этого фонда – издание книг, которые рассказывают об Абхазии. В свое время, в советское время, как-то там ограничивались эти возможности, и вообще история, которую там тогда писали, она вся, угол зрения был такой из Тбилиси на всю историю Абхазии. Сейчас, когда, слава богу, времена поменялись, надо было публиковать работы, которые в свое время еще в царской России и в странах мира, в которых писалась история не под влиянием грузинской там пропаганды. И вот эту литературу мы сейчас и печатаем. Большой объем книг интересных. Не это очень важная работа. Да, это на самом деле главное, чтобы был читатель у этих книг, потому что надо же что-то знать, не пользоваться слухами или где-то, а просто посмотреть и что-то узнать для себя. Это уже другая проблема. Да. В этом смысле мы неплохо справляемся. Понятное дело, что это на государственные средства все это делается, но в этом смысле нам есть чем гордиться. Очень поддержка много. От государства? Поддержка, да, абсолютно. Что может быть более благородным, чем печатать книги, тем более, которые помогают по-новому взглянуть на какие-то вещи, которые в свое время там притушевывались или как-то замалчивались. Согласна с вами. Продолжая тему, поговорим о состоянии нашей науки. Какие перспективы развития науки, в частности, истории, археологии, это вопрос нашего существования. Вообще хотелось бы, чтобы наши ученые были активнее в споре с оппонентами, Светлана Родионовна, в тех же соцсетях, например. К сожалению, приходится констатировать, что мало кто парирует. Вот такое ощущение, что инфовойну мы проигрываем, хотя у нас достаточно веские аргументы. Наука в Абхазии, да? Она немножко отодвинута на задний план. Она требует достойных вложений в это и подготовки специалистов в конкретных областях.
науки. А для этого нужно, вот как делали Георгий Алексеевич и Шалва и Налыпа, они интересовались, кто закончил, как, какие у них там. Это они их приглашали к себе и давали им путевку. Ты поедешь в аспирантуру вот туда-то, вот будешь заниматься этой темой, этой. Вот это одна из сторон. Воспитывать кадры. Да, да. А потом государственная поддержка должна быть обязательно. Надо стимулировать развитие науки, помогать молодым людям. Но не у всех есть финансовые возможности, надо им помочь. В этом смысле надо науку поднять на высокий уровень. Обязательно. И готовить специалистов, чтобы они были на высоком уровне компетентны, когда возникают там, предположим, дискуссии по какой-то конкретной теме. Это очень важно, очень важно. И, кстати, в институте, в университете уровень преподавания тоже нужно повышать. Учебники надо менять. Вот мое личное мнение, что учебник по истории Абхазии нужно менять, потому что он не соответствует поставленным целям. Какие-то претензии у меня есть, но я не буду об этом говорить. Понимаете? А что не хватает все-таки? Вот возьмем эту тему махаджирства, да, изгнания нашего народа, и все это такая душещипательная тема, которую просто так вскользь незаметно проходить нельзя. А что в учебнике мы находим? Вот такой небольшой пассаж, там рассказывается, вот в таком-то году то-то, то-то, то-то. И больше ничего. Ну так нельзя. Обязательно эта тема должна развернута. Понимаете, еще, это очень болезненная тема. И трагичнее этой истории в нашей жизни я не припомню. Должна эта тема быть очень хорошо раскрыта, развернута. А что нам мешает? Надо же написать это, но, наверное, надо найти человека, который сможет это написать. Я не думаю, что таких у нас нет. У нас есть научные работы. Вот, пожалуйста, Георгий Алексеевич Дедзари, махаджирство. Да? После этого много публикаций, связанных с этим. И в мире об этом пишут. Напишите. Кстати, по направлению, которое изучал Владислав, есть последователи, молодые ученые? В России не осталось никого, кто владел бы хатскими языками. Но это не просто. Вы понимаете, это клинопись. Это а у нас? Нет, здесь нету у нас. Один молодой человек, но, судя по всему, немножко сложно ему. Абхазы не оставили письменных документов, да, о том, что было там до нашей эры и после. Приходится использовать какие-то внешние источники для того, чтобы проникнуть в эту тему. Для этого необходимо знание уже мертвых языков и пользоваться уже доступными там клинописными текстами, археологическими находками. Все это тоже нужно использовать. Да, нужно иметь возможность работать в зарубежных странах. Да. Надо финансировать. Государство должно финансировать вот эти направления, чтобы наша история встала на ноги. Все начинается с образования. Разве когда-то было иначе? Образование — это основа всего. Каково состояние сегодня образования и какие проблемы, на ваш взгляд, и перспективы? Когда ты в каких-то источниках читаешь, что мы никто и зовут нас никак, это одно. Не надо заниматься бесконечной критикой научных трудов этих заиндурцев, да? А нужно свою работу писать и так убедительно, чтобы у них не оставалось никаких аргументов против. Вот так нужно работать. Я все-таки не теряю надежды. Я вот сейчас смотрю, молодые ребята такие активные, меня это вдохновляет. Хотя и других проблем выше крыши. Когда мы выиграли войну, я считала, что мы лучше всех. Но потом я поняла, что мы такие же, как все. Но это не значит, что нужно расслабиться. Нет. После войны, после победы у всех была эйфория, а потом... Да. А с другой стороны, нам есть чем гордиться. Мы сделали невозможное. Мы выиграли изначально проигрышную войну. Понимаете? Случилось чудо. Не знаю, Боженька нам помог. Или
Ну, не знаю я. Но мы смогли это сделать. Это высочайшая заслуга. И мы имеем право гордиться этим. Поэтому не нужно размениваться на всякую ерунду, а уважительно относиться к своей стране, к своей истории, к своим традициям. Нам есть чем гордиться. Это заслуга лидера нации и народа абхазского. Абсолютно. Очень много зависит от человека, который находится у власти. Если он понимает свой народ и может достучаться до них, это большое дело. Надо надеяться на себя и делать все возможное и даже невозможное. Кто-то сейчас скажет, что я фантазер, но нет. Тогда в 92-м году мы понадеялись на себя. Мы не остались одни, у нас нашлись друзья. Как раз на это никто не рассчитывал. И это дорогого стоит. Значит, мы кому-то интересны. И то, что мы говорим, и наш там лидер говорит, это тоже кого-то берет за душу. И они пришли к нам с желанием нам помочь. Не у всех такое бывает, а к нам пришли. Следующий вопрос к супруге национального лидера. Что является сегодня нашим национальным интересом? Процветание нашей Родины. Может быть, тоже как-то высокопарно сказано, но ничего дороже Родины не бывает. Вы знаете, вот я на собственном опыте вам скажу, пока я была молодая, я ездила за границу, я восхищалась там то-то. С возрастом вот поехала, там красиво, а потом я говорю, нет, у нас лучше. Понимаете, вот начинаешь понимать, что свое, у нас нет времени, или вернее, как-то мы его используем не так, чтобы рассмотреть красоты собственной страны. А когда, наконец, это произошло, ты начинаешь понимать... Привыкаем, возможно. Да, что мы просто прекрасная страна. Вот мой жизненный опыт говорит об этом. И ничего дороже Родины с ее традициями, с привычками. Ничего лучше не бывает. А элита, поменялась ли она сегодня? И кто сегодня является нашей элитой? Хороший вопрос. Да, я, честно говоря, затрудняюсь ответить на вопрос, кто у нас является элитой. Ну, как правило, элитой считались люди, которые хорошо образованные, которые знают, чем они занимаются, работают там во благо и свое, и государство. Ну, а что касается современной элиты, я не возьму на себя такую смелость кого-то там критиковать или еще что-нибудь. Но немножечко ценности поменялись, и это не только у нас, это увы. Да, мы говорили об этом выше. Одна известная женщина сказала, что 21 век будет женским, и именно женщины спасут этот мир. Вот вы согласны? В чем сила женщины? Это может быть желаемое. Да, простят нас мужчины. Вряд ли. Такая вот подстегивающая, стимулирующая сила женщины. Вдохновлять, поддерживать, направлять, при этом не унижая достоинства представителей другого пола в этом смысле. Какая есть и какой должна быть современная абхазская женщина? Соответствовать времени, но при этом почитать традиции. Кстати, в наших традициях нет ограничений таких, вот, что вот нельзя так, нельзя, в смысле, таких откровенных, да, в этом смысле. Некую свободу женщины всегда абсолютно, имели. Да, но в любом случае исторически ведь известно, когда двое мужчин там спорят с собой, женщина бросив шарфик платок, бросила, все. Это же тоже подчеркивает положение женщины в обществе. Да, у нее есть особое положение по отношению там, к старшим, к этим, но эти обязательства для всех такие. Вести себя соответственно. Ну, а то, что женщина может устроить переворот или революцию и все изменить,
Нет, я бы не хотела. Пускай мужчины не теряют свои таланты, и пускай трудятся. А женщина пускай будет слабая, в том смысле, да, не физически там слабой, а вот по-женски. Пускай ее уважают, ценят. В конце концов, от ее настроения, от ее умения зависит тепло дома и все, что связывает семью. И вдохновляет мужчин на подвиги. Говорят, за каждой великой личностью стоит сильная женщина. Ну, впрочем, как свидетельствует история, не всегда. А вот в вашем случае это так? Ну, я не могу себя назвать сильной, но честно признаюсь, что этот период, когда он был вовлечен в очень непростую и война, и послевоенная, и все проблем, это было непросто. Это было непросто. Каждый человек ждет от руководителя улучшения. Он не интересуется, легко это сделать или трудно. Конечно. Он предъявляет претензии, да, вот, вот это, вот то, вот так. Это было ужасно тяжело, это очень тяжело. Но не будешь же каждому, послушайте, от меня лично ваше благополучие не зависит. Мы, к сожалению, находимся в мире, окруженные другими землями, другими странами. Надо такой вот уровень политический достигнуть, чтобы с тобой считались, заставить уважать себя. И тогда можно будет на этом вот построить будущее. Ну, Владислав был прирожденный лидер, а вы всегда были рядом или за мужем. Поддерживали, вдохновляли? Да, когда-то отчаяние у него там наступало. Ну, разумеется, скажешь там пару слов. И наступало все-таки, ну, да. Вот нам со стороны казалось, он такой... Во время войны, когда вот, особенно мартовское наступление, когда столько людей погибло, ну, можете себе представить, он хотел просто покончить жизнь самоубийством. Он просто не мог. Отчаялся до такой Ужасно степени. Он был, да. И мама его ходила там по похоронам этих погибших мальчиков и высказывалась. Ну что делать? Ну вот так бывает. А он не мог себе это простить, вы понимаете? На войне бывают и провалы да, тоже. Абсолютно, да. Но ты во главе всего этого, значит, отвечать тебе. Значит, ты что-то не смог. Отчаяния были такие. Но потом он находил в себе силы. Да, что его поддерживало? Кто, что, как это? В обществе были люди, которые его поддерживали и говорили, ну что ты на войне, как на войне. Бывает и так, бывает и эдак. Но нужно взять себя в руки. У нас не все потеряно. Народ готов воевать дальше. Ну, вот такие вот вещи рядом с ним, которые находились люди, и он чувствовал, даже когда матери, потерявшие своих сыновей, так уважительно к нему высказывались все после этих всех трагических событий, он понимал, раз они понимают эту проблему, значит, у нас есть шанс, и мы будем делать все, что мы можем. Многие современники говорили и говорят о том, как он переживал, как он гибель каждого из ребят через себя пропускал. Это вообще непередаваемые вещи. Он, конечно, так публично не демонстрировал, он должен был показывать, что я уверен, сильный, что уверен, да. А в душе у него там пожар был, просто пожар. Но надо было как-то себя вот перебороть и продемонстрировать людям, что у нас все будет хорошо. Он все время говорил, вот увидите, мы победим. Интересно, а сомнения были у него в победе все-таки? Поначалу, когда у тебя ни оружия, и армии нет, и настоящих воинов, ну, понятное дело, как тут не начнешь отчаиваться? Партизанская война, что называется, оружие уберешь у убитого противника. Все. Но постепенно, когда нашлись варианты, где можно чего достать, и пришли друзья, которые готовы были нам помочь, это вдохновляло. Хотя в обществе были там всякие разговоры, вот, если бы то это, то что. Но это была незначительная часть общества. Я их тоже в каком-то смысле понимаю. Но большинство в массе своей надеялись и доверяли, что вот
война закончится, и мы победим. И это случилось. Не каждому политику дано такое вот. Светлана Родионовна, о Владиславе нелегко говорить не только вам, но и нам. Мне кажется, какой бы мы вопрос ни задали, он банальный, не самый главный, не самый важный. По-моему, о нем уже столько много сказано и написано. И свидетели на войне, которые там все о нем сказали. Самое главное, что никто не может уличить его в том, что он не сделал чего-то для достижения победы. Не укрылся где-то там, ну, не знаю, что-то еще, или обзавелся какими-то там богатствами. Ходили там всякие слухи, что у нас какие-то там, не знаю, банки, в которых у нас миллионы, там, не знаю, какие-то острова и все остальное. Это вот шаблонное такое вот отношение к власти, когда, ну, все считают, что если ты у власти, то непременно у тебя где-то что-то должно быть. Да. Ну, такие разговоры тоже были. Ну, это обывательские разговоры, я на это не реагирую. Но уличить в чем-то его, что он там, ну, нет. Он был очень требовательным и к себе, и к окружающим. Да. И очень жестко говорил с оппонентами. Он не сдерживал эмоций и называл вещи своими именами. Он соглашательством не занимался. Он имел силу противостоять, хотя понимал, что он в положении, ну, таком, от него самого мало что зависело. Мы все зависели от. Даже в этой ситуации он себе не позволял расслабляться и торговать интересами собственного народа. Вот это вещь необходимая. После таких эмоциональных нагрузок, каким он был дома? Он делился своими переживаниями? Нет, он уходил в молчанку. Через какое-то время ничего, какую-нибудь шутку кто-то, и он как-то опять вдохновлялся, шутил, смеялся, что-то. Но на лице написана была вот эта вот грусть, глаза. У него была такая манера, он, когда что-то размышлял или о чем-то думал, или злился, или что-то, у него начинали ходить брови вверх-вниз. Это уже был признак того, что он, да, кому-то будет не очень весело. Такой у него эмоциональный. А так он был очень добродушен, кто бы ни приходил, не различая там, мальчик или генерал. Для него все были одинаково люди. Вот. И он со всеми говорил до того момента, пока кто-то там не начинал ему какие-то, ну, неприятные ему вещи говорить. Он не отпускал таких вещей. Даже, помнится, его секретарша рассказывала, что иные генералы, которые туда заходили, выскакивали из кабинета, забыв даже свои кепки. Там. Вот так вот случалось такое. Но и с политиками тоже. Да, он себе позволял, хотя, может быть, политик должен, как говорится, сдерживать эмоции, но это было такое вот время, когда надо было жертвовать тактом этим. Всякий, кто желает пойти в политику, пускай прежде подумает, а сможет он противостоять, потому что у каждых стран есть свои там недруги и все остальное. Ты готов, у тебя есть сила, дух, чтобы отстаивать при любых там обстоятельствах свои интересы. Светлана Родионовна, вернемся в историю. Вспомним знаменитое выступление Владислава Григорьевича в Верховном Совете СССР в 1989 году. Предусмотренный действующей Конституцией правовой статус автономной республики приводит к фактическому национальному неравноправию и неравенству. Как он готовился к этому выступлению? Он понимал, конечно, его значимость. Он находился в гостинице для депутатов. И помощники, друзья, все, кто были причастны к этому нашему делу, находились при нем. Он консультировался со всеми, спрашивал. Это, кстати, вот эта его черта. Если он чего-то не знал, он откровенно говорил, я этого не знаю. Если вы знаете, подскажите мне. Ему никогда не считал, что это стыдно кого-то что-то спросить. А сам доклад, это выступление его, я
сама впервые услышала только, когда по телевизору показывали. А до этого он заявлял о том, что он хочет выступить, ему не давали слова по понятным причинам, Шеварднадзе и так далее, не хотели, чтобы какое-то там такое произошло бы, какое-нибудь столкновение чего-то. Но он был настойчив и сказал, что если вы мне не дадите слова, я официально вот так при всем народе кладу свой мандат и отказываюсь от депутатства. Но это тоже скандал, поэтому они решили ему дать слово, но они не ожидали, какой эффект получит этот доклад. Особенно представители малых народов Кавказа, которые присутствовали, у которых такие же были проблемы со своей малой родиной. Поэтому, понятное дело, в определенных кругах это было с восторгом принято, а в известных других они, конечно, хотели бы этого не слышать, но так уже случилось, и вот эта его решительность, что в случае, если то он откажется от своего мандата, видимо, дала ему вот такую вот силу. Впервые в истории, когда в прямом эфире об Абхазии узнал весь мир, все, и старый, и млад, все смотрели телевизор и с нетерпением ждали, когда же выступит Владислав. Наконец-то мы, абхазы, услышали правду о себе. Кстати, это был таким стимулом для народа, что наконец-то озвучили эту проблему, которая уже нагорела, там, не знаю, сколько веков проблем, и они услышали. И они почувствовали, что и мир об этом узнал. И это была хорошая подготовка к тому, что потом случилось. Ну, и о нем широкая общественность тогда узнала. Да, и он получил такую известность и уважение к себе. И его вот эта решительность такая, которая недоступна была каким-то другим людям, сделала ему имя, правда. И это, в этом смысле ему это в будущем помогло. Долгожданная победа, ликует весь абхазский народ. Да. А Владислав? Ну, это было что-то. Мы как раз в Гудаутах были, это когда 30 сентября, когда уже закончилось, из Ингура привезли подарок. Пластиковую бутылку с водой Ингура и вручили ему. Лучшего подарка вообще нельзя было придумать. А еще тем более, я извиняюсь, у меня 1 октября день рождения, и я всегда говорю, лучшего подарка мне никто никогда не делал и вряд ли сделает. Представляете, я вступаю в Новый год свой в свободной Абхазии. Подарок. Столько эмоций было. Да, конечно. Тут не хватает слов. Это... Ой, закончилась война, блокада, но он сумел найти выход из этой тяжелой ситуации тоже. Блокада. Это, конечно, наказывать народ за то, что он осмелился отстоять свою жизнь, свое достоинство, печально, но ты никак не можешь достучаться до людей в мире вот этим фактом. Они этого не понимают, что мы воевали за свое человеческое достоинство, за свою страну. Мы ни на кого не нападали. Мы сделали невозможное. Вместо того, чтобы признать этот факт, нам говорят, вы никто, и вообще возвращайтесь туда, откуда вас... Ну, ничего, это в мире много таких историй. Но все-таки нам удалось, несмотря на блокаду, несмотря на всякие другие ограничения, мы все-таки выжили. Да, трудно. Ну а кто сказал, что будет легко? Никто.
И сразу все, манна небесная не будет сыпаться на нашу голову. Надо было набрать в себе силы и выждать этот период. Ну, в целом нам это удалось. Такая эмоциональная нагрузка не прошла даром для Владислава. Да, стоит ли говорить о тяжелом, о болезни Владислава? Это он не заслужил этого, но это случилось. В таком все время напряжении находиться, это нереально. И это при том, что он там трудно было передвигаться, трудно было говорить, но при этом он все понимал и все знал, но было трудно ему говорить. Он переживал каждое событие, которое там, уже будучи уже больным, он очень переживал. Внимательно интересовался, где что ему приносили, там, ну, бумажки всякие эти. Не очень хочется бередить вашу рану, но все-таки не могу не задать этот вопрос. Каков был диагноз Светланы Родионовны и насколько предположение о том, что Владислав Ардзинба был отравлен, соответствует действительности? Никто такую мысль не высказывал. Скорее всего, ну просто нервы были на пределе, просто, ну. То есть не отравление? Ну, это не доказано. Я этого не могу сказать. И вряд ли теперь уже когда-нибудь мы узнаем, что на самом деле произошло. Но вот просто жизненные силы покинули его. Ну, не могу сказать. Но столько времени находиться под напряжением, согласитесь, что организм это, просто да, не выдержал. просто не справился. Это даже несмотря на то, что мы ездили и в Австрии были, и врач еще по нашим кавказским понятиям, что такое 64 года. Да, это не возраст. Конечно. Да. Вы знаете, он так переживал, когда он занялся политикой, что ему приходится бросить науку, которую он обожал. Это вообще нет никаких слов. Он так переживал, а уже после того, как уже и болел, и все остальное, как-то я ему привезла книгу по его тематике. Он, знаете, вот с такой вот радостью кинулся к этой книге, а потом вот так вот. И такое отчаяние у него на лице. Это такая наука, которая не терпит перерывов. Надо заниматься постоянно. А тут прошло почти 10 лет, а у тебя не было даже возможности прикоснуться к твоим любимым книгам. Вот этот момент надо было увидеть. И вообще, даже будучи во власти, он все время говорил: я ученый, я ученый. Ну, в политику, попал я, да. Я сделал все, что смог. Но потерял науку, которую я любил больше всего. После его ухода вам было наверняка очень тяжело. Вы потеряли не просто супруга. Вся Абхазия потеряла своего национального лидера. Он ведь сам написал завещание, чтобы его похоронили там как-то, потому что предполагали похоронить где-то в городе. А он был вообще категорически против, чтобы не надо превращать город в кладбище. Даже когда он умер, ко мне подходили люди и говорили: давайте, я говорю: нет. Он сказал, значит, будет так, как он сказал. И просил, чтобы никаких там статуэток, бюста этого, чтобы не было. Мы сделали так, как он сказал. Как вы считаете, при всей сложности жизни и деятельности, был ли Владислав счастлив? Ну как не может быть человек счастлив, когда он достиг со своим народом, достиг победы? Разве можно этим не гордиться? Увидел итоги своей работы, Конечно, независимость, международное признание. Сам факт, что он говорил людям: вот вы посмотрите, мы выиграем. Он это говорил для того, чтобы вдохновить людей и самого себя тоже. И когда это случилось, это было волшебство, просто волшебство. Так что ему за свою жизнь нечего стыдиться. В 2008 году, когда Российская Федерация признала независимость Абхазии, конечно, он обрадовался. Конечно. Ему позвонил, насколько я знаю, Сергей Васильевич первым. Он позвонил и сказал, что вот так и так. Но мы уже знали об этом, потому что нам раньше сказали, что признание случилось, и все. Надо было видеть, человек был счастлив, просто счастлив.
Потом собрались люди у дома, там, во дворе, и они думали, что он сможет выйти, но, к сожалению, он не смог. Но сам факт этот был приятен. Потом... Наша съемочная группа была у вас дома, да. Я помню эти кадры, я помню его счастливое лицо, вот абсолютно счастливое лицо. Абсолютно, абсолютно. Сбылось все, что он сказал, да. Понимаете? И признают, и свобода, и все. Теперь, обладая вот этими вещами, свое государство, признанное, ну, может быть, не так уж много признавших нас, но это все дело будущего, надо очень, очень, очень уважительно относиться к этому. А какие его слова можно считать напутствием, о чем настоящие и грядущие поколения не имеют права забыть? Да, самое дорогое — это Родина. Светлана Родионовна, а чем сегодня наполнена ваша жизнь? Моя? Заботой о внучке. Ей уже 20 лет, она учится в Москве. Да. Зовут ее Сария. Сария, да. Она в Академии художеств поступила. Она еще вот с такого возраста любила рисовать. Она левша. Левой рукой там целый у нас саквояж полный ее рисунков от и до времени. Ну, захотела и поступила туда. Правда, не просто это все, но ничего. Сама выбрала, сама захотела. Сама выбрала, сама. Вы никак не повлияли на ее выбор? Нет, мы даже не пытались влиять на нее. Абсолютно. Мы как-то традиционно все историки случилось, поэтому решили дать ребенку возможность. И муж, и я, и моя дочь, мы все историки. Мадина тоже историк. Да, она МГУ закончила МГУ на диплом, на красный диплом. МГУ историку. Она внешне очень на своего отца похожа, да. А по характеру? И тоже папа. Да? Сказала, сделала. Да. А отношения Владислава с дочкой доверительные были? Какие они были? Ну, нормально, пока школа там, ну, бывали случаи там, период, когда ее там избирали в пионеры, и вдруг ее по какой-то причине решили нет. А пионеркой хотели сделать девочку, которая там приближенная была классного руководителя. А мою дочь, потому что она высказывала какие-то там неудовольствия, значит, сказали, вот там и Сталина вспомнили, какая связь между абхазами и Сталиным, я не поняла. И она пришла домой и говорит, вот так и так, сказали, что вот, мол, вот так и так. Ну, отец пошел. Не приняли в пионеры? Да, папа пошел и там все поставил по своим местам. О каком Сталине вы говорите и вообще какое это имеет отношение? А если ребенок говорит правду, это что? Кто бы сомневался, что он решит проблему. Светлана Родионовна, есть ли сегодня то, о чем вы жалеете? Нет, уже я перестала жалеть о чем-то. Единственное, у меня, как-то не парадоксально, в последнее время какая-то ностальгия по прошлому. Знаете, вот туда иной раз возвращаюсь. Ну, в ту спокойную жизнь, которая была, хотя она была непростой, в советское время, самое главное, понятное. Там, ну, стабильная была жизнь. Да, стабильная, да. Когда ты знал цену деньгам, заработал вот там, и рассчитываешь, как ты их там, все остальное. Было спокойно, не знаю, может быть, это тоже преувеличение. Когда мы там находились, мы критиковали действующую власть и идеологию, и все. А сейчас, видимо, возраст берет свое, хочется куда-то вот так, где-то спокойно, без революции. Я вообще не люблю революции, потому что ничего хорошего они не приносят. Несмотря на все трудности, о которых мы знаем и не знаем, вы считаете себя счастливой женщиной? Ну, в каком-то смысле, да. Муж сделал невозможное, почему бы и нет? Почему бы и нет? Конечно, жалко, что он пожертвовал наукой. Он сам об этом очень много сожалел. Но ничего. У меня есть настроение такое, что не зря человек прожил, сделал невозможное. И очень хочу надеяться, что последующие поколения тоже будут это понимать.
Конечно, это же счастье — быть супругой, быть верной подругой такого человека, как Владислав Ардзенба. И у вас великолепная дочь и замечательная внучка. И это счастье. Да, это точно. Ой, Господи, какое счастье. Бабушки — это что-то. Это такой ребеночек счастливый, моя девочка моя хорошая. Теплая, внимательная, добрая, Боже мой. Этот год юбилейный, 80 лет, исполнилось бы Владиславу Ардзенба. А мы знаем, что этот год юбилейный и для вас. Заранее не поздравляют, и тем не менее относительно наилучшими. Относительно юбилейный. Не круглая дата, но все равно. Я своего возраста не стесняюсь, так что сколько бы мне ни было, главное, чтобы здоровая была, все остальное уже. Главное здоровье, а выглядите вы великолепно. Ой, Боже, с наилучшими пожеланиями примите от всей нашей творческой группы Боже мой, эти зачем? Боже мой. симпатичные цветы. Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо вам большое. Ой, какая прелесть. Светлана Иродионовна, благодарим вас за столь душевную и занимательную беседу. Спасибо вам большое. Дорогие телезрители, вы смотрели на Насеп-Шкуакуа. Нашей гостьей сегодня была историк, научный и общественный деятель, супруга первого президента Абхазии Светлана Джергеня. Всего вам доброго и до новых встреч. Спасибо.